ловите еще наборчик. Стоимость его всего 510 рублей. И он уже идет в комплекте с подарочным пакетом. Туда входит чай легкое дыхание и горчичный гель. Горчичный гель — это новинка компании. Состав идет спиртовая живица, экстракт горчицы и камфора. 97% натуральности. Я думаю, все мы родом из детства, и все помнят горчичники, которые клеили нам родители, когда мы только начинали кашлять. Сейчас это не обязательно, потому что есть средства намного удобнее. Например, вот такой горчичный гель. При отсутствии температуры его можно наносить на пяточки, на грудку, на спинку. Дополнить это все чаем легкого дыхания и забыть о кашле, как о страшном сне.